Wow. That was fucking close. Ёб твою мать, я это не видел, я же вообще напугался. А что было? Не знаю, его что-то занесло или что-то. Нихера. Нихера, еще чуть-чуть и нам бы пизда пришла. Да. Ух, ебать. Он глухой, походу.糖尿病可以说是这个全球性的疾病了，尤其呢伴随可怕的像失明、截肢等等，更加深了这个糖尿病的严重。Бля. Машины от 1 минуты. Скачайте бесплатно приложение такси М7, чтобы связываться такой мать. Ты, блядь, придурок, ёб твою мать, блядь. So lonely, so lonely, so На нахуй.
видео. Запомнить. Блять, пиздец, нахуй. Говорю, есть, может, нихуя себе. Пиздец. Можно нижний сжать. У тебя сейчас верхний зажать по максимуму. Бах! Приехали, блин. У тебя видео на регистраторе осталось? Да. А этот красавец со второго ряда. Ну пиздец ему чё. Look! Stupid. Hang on, Drew. In 0.1 miles, at the roundabout, take the second exit, and then... Now she's sitting there doing her eyes. Literally. You realize that's so handicapped people can get out if they have a wheelchair? Yeah, you're definitely going on YouTube. It's for handicapped people to get out with a wheelchair. Not a parking spot. Yeah, you're gonna go on YouTube. Yep, you're gonna be YouTube famous now. Stop. I have a sticker, this is a parking spot. You're an idiot. What? Блять, ах ты ж, сука.